Итак, здесь у нас уже натяжной потолок установлен. Тут у нас торцевая ниша. Вот. И здесь мы хотим смонтировать маленький натяжной потолок вот в таком вот узком пространстве. И как это сделать, нам сейчас расскажет Юрий. В узком пространстве, вслепую. Ну что там, Юрий, как дела? Да нормально, вот уже закрутил, сейчас вот здесь стык подгоню немножечко. По размеру вроде бы попал. Ну, на ощупь приходится работать, сам понимаешь. Вот, но в принципе пока все по Офигеть. плану идет. Очень красиво.